Будь ласка, прокомментируйте сегодняшнюю игру. Ну, комментарий, наверное, будет простой. Играли против команды, которые по подбору игроков, по мастерству выше нашей команды. Поэтому результат закономерен. Вот. Нашим молодым футболистам есть над чем работать. И хотелось бы, чтобы они как можно быстрее привыкали к первой лиге, потому что, вы же знаете, да, многие пришли из первенства в области, с Ю-19. Вот, поэтому им достаточно тяжело. И хотелось бы, чтобы они адаптировались к первой лиге как можно быстрее. До речи про Ю-19. Ваша ю -19 стала чемпионом Украины. Сегодня из этой команды, где несколько игроков было в основном в складе. Как вы характеризуете их игру в сегодняшнем матче? Ну, проиграли, значит, недостаточно. И они в том числе недостаточно хорошо показали себя, допускали ошибки. Ну, это молодые ребята. Тут никуда не денешься. Поэтому я вот чуть выше сказал, хотелось бы, чтобы они быстрее адаптировались к первой лиге. Ко из ваших игроков в сегодняшней матче вы могли бы кроме этого за якостью? Ну я... Э, Играет команда. И вот э, в сложившейся нашей ситуации, если команда где-то кто-то будет выпадать, значит кто-то должен в войне отработать, то есть командные взаимодействия, только мы на сегодняшний день вот этим, э, мы можем где-то как-то достичь определенного результата. А какие, взагалі, стоять в целом, задания перед командой стоят в первой ревизии? Э, ну, э, вы знаете, опять же, от, отвечу традиционно, да, что ну, как побеждать в каждой игре, по крайней мере, стремиться побеждать. А что у нас и как у нас получится, каких-то конкретных задач пока перед нами осталось.